Вы будете удивлены, но у меня на приеме регулярно сидит одна и та же женщина, просто в разных телах с разными именами. Ей чуть за 35, нормальные анализы на бумаге, нормальные, но полное внутри ощущение, что все рассыпается. Она говорит: цикл как рулетка, сон как плохой Wi-Fi, то есть, то нет. Утром усталая, к вечеру злая. А врачи говорят: ну возраст, чего вы хотите? И вот сижу я перед ней на консультации. Взрослый мужчина, репродуктивный натуропат, врач-психотерапевт, психолог, остеопат. И каждый раз объясняю одну простую вещь. Гормоны не ломаются внезапно. Их тихо изнашивают 4 очень привычные вещи, о которых большинство женщин даже не догадывается. И сегодня я покажу вам, какие эти незаметные привычки крадут гормональный ресурс после 35. Почему это не ваша вина? И что можно начать делать по-другому? Мягко, без войн с собой, без гормональных костылей с побочными эффектами. И в конце я дам вам принципы для мягкого восстановления гормонов и один простой тест для самодиагностики, который вы совершенно бесплатно сможете дома пройти за пару минут. Досмотрите это видео до конца, это сможет стать тем самым моментом, когда вы впервые посмотрите на гормоны не как на поломку, а как на систему, которую можно и нужно бережно перенастроить. Моя позиция простая. Я за женщин и за официальную медицину. Я на вашей стороне. На стороне живого, уставшего, иногда растерянного женского организма, который просто просит: услышьте меня. Итак, первая причина – это жизнь в режиме вечно включенного света. Представьте Ольгу, 38 лет. Днем работа, чаты, дедлайны. Вечером, возможно, дети, уроки, стирка, посуда, да быт. Когда все наконец уснули, остается ее маленькое «моё время», сериал, лента в телефоне, пару часов в соцсетях. Лежать в тишине без экрана она уже не может. Я же хоть как-то должна расслабляться. Ложится в час, около 2. Просыпается в 7. Будильник, кофе, все на бегу. И что интересно, вы не виноваты в том, что живете так. Это просто единственный способ найти время для себя, который вы нашли в этой перегруженной реальности. Ваш мозг просто ищет хоть какое-то окно удовольствия и находит его там, где быстрее всего – в телефоне, в сериалах. Верно? Если первая вещь – это вечный свет в вашей внутренней квартире, то вторая – это постоянный фоновый шум, который лишает ваши гормоны пространства для отдыха. Представьте Марину, 41 год, снаружи неприступная, железная, на ней семья, работа, иногда родителей, куча кредитов. Внутри постоянный диалог. Нельзя расслабляться, надо потерпеть. Сейчас не время для слабости, не время для детей. Она не кричит, не плачет. Она держится. Но тело мстит. Тяжесть в груди, комок в горле, то мигрень, то приливы, то внезапное чувство, что меня сейчас разорвет. И беременность не наступает уже 5 лет. Не время, как я сказал. Это не про один большой стресс. Это про режим вечной внутренней мобилизации, когда вы как армия в постоянной готовности к войне. Дальше я дам вам простой тест для самодиагностики. За пару минут, за минуту вы поймете, насколько ваш организм сейчас живет в режиме выживания и какие первые мягкие шаги вы можете уже сделать. Если первые 2 вещи – это про свет и про шум, то третья – это про топливо, на котором вы пытаетесь ехать. У многих женщин после 35 есть один и тот же секрет. Питание в режиме постоянных перекусов. Елена, 39 лет. Завтрак, кофе, дальше что-то перекусить на ходу. Но нет времени. Обед – то, что было в офисе, а иногда вообще без него. Под вечер ужасный голод. Жор. Сладкая булочка, шоколадка, колбаса.
потом чувство вины и обещание с понедельника все изменить. Такие качели со временем всегда приводят к тому, что инсулин становится слишком высоким, клетки хуже на него реагируют, жировая ткань начинает накапливаться, и яичники получают сигнал. Системе тяжело справляться. Нужно переходить в режим защиты. После 35 лет гормоны уже и так более чувствительные. И эти качели становятся заметны особенно в цикле, в весе, в самочувствии. Еда – это же не только калории, это еще и утешение, пауза, способ сказать себе «я есть». В условиях круглосуточной нагрузки вы просто выбираете самый быстрый способ поддержать себя. Итак, у нас уже есть 3 участника – свет, шум и топливо. Остался еще один наш тихий герой, о котором почти не говорят, но который способен испортить весь гормональный сценарий даже при идеальной диете и хорошем сне. Это подавленные эмоции и замороженное желание. Представьте Наталью, 43 года. Она удобная, не спорит, не просит для себя, редко говорит «нет», да и «да» тоже не говорит. Плачет в душе, злится внутрь, боится молча. Снаружи ты такая сильная, выдержанная, внутри тяжесть, усталость, ощущение, что жизнь идет мимо нее. Цикл то укорачивается, то удлиняется, либидо нет, усиливаются приливы, даже если по анализам еще рано. Это привычка жить с выключенным эмоциональным термометром. Вы не позволяете себе чувствовать и говорить о своих желаниях и границах, чтобы никого не обидеть, чтобы не быть сложной, чтобы не потерять отношения или какой-то эфемерный статус. Гормоны – это не про анализы, это про язык, на котором тело говорит о ваших потребностях. Когда эмоции постоянно зажаты, тело начинает говорить вместо вас. Через боль, через бой цикла, через приливы, через бессонницу, через ощущение несчастья. Вы научились так жить не от плохой жизни, а чтобы выжить в тех обстоятельствах, где проявлять эмоции было небезопасно. Это ваш старый защитный костюм. Он устал, жмет, но когда-то спасал, да. И вы имеете право снимать его не резко, аккуратно, по одной пуговичке. Помните, я обещал вам рассказать про тест. Сделайте маленькую паузу и честно оцените себя от 1 до 10, где 10 – это «да, я высыпаюсь», а 1 – я высыпаюсь, не высыпаюсь вообще. Итак, вопросы. Насколько регулярно вы чувствуете, что живете в режиме «надо выжить, а не пожить»? Насколько предсказуемы ваши приемы пищи и насколько честно вы обращаетесь со своими чувствами и желаниями? Если сейчас вот в эти несколько вопросов вы поставили низкие оценки, это уже сигнал к мягкому пересмотру декораций вашей жизни. А чуть позже я дам вам универсальные принципы, с помощью которых можно начать мягкое восстановление гормонального баланса. И если вы почувствуете, что хотите пойти глубже, я сделал мастер-класс по мягкому снижению ФСГ и улучшению АМГ натуральными способами через изменение ритма жизни, питанию, работу с эмоциями, с фитотерапией и многое другое. Приглашаю только тех, кто ищет бережные, натуральные и щадящие пути, а не гормональную таблетку, чудо-таблетку. Сейчас не будет универсальных «делай раз, делай два». Будут принципы, которые мягко поддерживают гормоны у большинства женщин после 35 лет. Первый принцип – ритм жизни. Старайтесь, чтобы день и ночь отличались. Днем больше света и движения, вечером больше тишины, темноты и замедления. Второй принцип – это питание.
Это не идеальная диета, а более ровный ритм приемов пищи, чтобы тело не жило на качелях голод, избыток, голод, избыток. Третье – это движение. Не изнурительные тренировки, а регулярное мягкое движение, которое радует тело, а не ломает его. И четвертый – отдых. Планировать отдых так же серьезно, как встречи, как дедлайны. Хотя бы небольшие островки восстановления в течение дня. Пятый – это работа с эмоциями. Учиться замечать, что вы чувствуете, и находить безопасные способы выражать это словами, телом, творчеством, диалогом. Ритм жизни – это дирижер оркестра гормонов. Питание – топливо для поезда, который не должен дергаться. Движение – это смазка для шестеренок, чтобы они не скрипели. Отдых – это ночная перезагрузка системы, без которой даже самый мощный компьютер зависает. Эмоции – это язык тела, и если его не слушать, оно начинает говорить громче через гормональные сбои. Но у каждой женщины своя история, своя точка усталости, свои запреты. Поэтому детали, дозировки, интенсивность, сочетание всегда лучше подбирать индивидуально, под ваш ритм, под ваши анализы, под ваш жизненный контекст. Мне часто задают вопрос. Мне 38, цикл стал странным, задержки иногда нет. Это климакс, поздно что-то делать? А я отвечаю, нет, это не все. Гормональная система живая, на нее можно влиять мягко, экологично. Часто первые звоночки – это не конец, а приглашение. Обрати на меня внимание. При правильной поддержке цикл часто стабилизируется, самочувствие улучшается, и качество жизни в этом возрасте может быть даже выше, чем в 25. Другой частый вопрос. Если у меня уже высокие фолликулостимулирующие и низкие антимюллеров гормоны, натуральные методы вообще могут мне помочь? Или это самообман? Отвечаю. Натуральные подходы не превращают не время вспять и не обещают чудес, но они дают вам возможность улучшить качество жизни, снизить стресс, поддержать ресурс яичников и улучшить ответ организма на лечение, которое вы проходите. Я не против медицинских протоколов. Мои действия дополняют их. Главная цель – это не цифры в анализах, а то, как вы живете внутри своего тела. Универсальной таблетки нет, но есть пути и долгосрочные стратегии, которые помогают не ломать себя, а восстанавливать шаг за шагом. И вы имеете право на этот путь. Гормоны – это не капризная химия, а тонкая система, которая чутко реагирует на ваш образ жизни, уровень стресса, на питание, на эмоции. Ваше тело не портится после 35. Оно говорит с вами немножко громче. И это не приговор, а приглашение к более осознанной, мягкой заботе о себе. Я уверен, вы чувствуете, что хотите вникнуть глубже на индивидуальных онлайн-консультациях. Мы разберем ваш случай без давления, без стыда, с уважением к вашей истории, к вашим границам. Моя философия простая. Лучше долгосрочная мягкая работа, чем вечные попытки экстренного ремонта в виде гормональных таблеток, от которых тело разрушается в долгосрочной перспективе еще больше. А я говорю вам спасибо, что посмотрели это видео до конца. Запишитесь на индивидуальную онлайн-консультацию по видеосвязи. Напишите позитивный лайк, комментарий. И я, как всегда, желаю вам счастья. Всегда ваш доктор Павел Сапего.